Добрый день! Сегодня мы на канале «О чем мне расскажет доктор». Меня зовут Ирина Алексеевна, я врач-терапевт, кардиолог. Мы получили очень много вопросов. Вопросы все серьезные, интересные, связанные с постковидным синдромом. Это такая больная тема в нашем обществе в последнее время. Вопросов много, и мы постараемся в течение сегодняшней передачи хотя бы частично ответить на те вопросы, которые сможем. Может быть, чем-то поможем и вам в тех сомнениях, которые у вас возникли. С вашего разрешения мы рассмотрим первую историю. Мужчина, 42 года. В первый день немного промерз, поднялась температура до 37,5. Я подумал, что простыл, и решил отлежаться. С первого же дня появился небольшой кашель. Температура то поднималась, то опускалась в промежутках от 37,5 до нормальной еще 2 дня. На четвертый день в первой половине дня температуры не было, но боль в грудной клетке и кашель с каждым днем только усиливались, поэтому я решил пойти к врачу. Врач на всякий случай взял у меня анализ на ковид и прописал мне антибиотики и средства от кашля. Курс антибиотика, который мне прописали, 3 дня, там доза выше, чем обычно. И на четвертый день заболевания я принял антибиотик первый раз, предварительно померив температуру. До антибиотика она была 37,5, а через час после 38,5. Еще 2 дня, 5-6 день, я сбивал температуру по 3-4 раза в сутки и продолжал пить антибиотики. Температура падала до 36,5, но неизменно поднималась до 38,5. На 6-й день болезни температура поднялась до 39,1. Далее 7, 8, 9 и 10 дни температура поднималась уже до 39,2. Сбить парацетамолом его уже не получалось. Теперь я пил смесь парацетамола и ибупрофена. А температура падала за 2 часа, буквально на час, держалась на 37 и потом в течение часа-двух снова поднималась до 39,2. В итоге на 10-й день я поехал в больницу. Меня приняли с поражением легких средней тяжести 40-50%, температура 38,8 и сатурация 90%. Мне поставили капельницу гормонов, после которой одной таблетки парацетамола хватило, чтобы сбить температуру. Далее меня лечили еще пару дней гормонами, препаратами и кислородом. Ну вот мы выслушали с вами клинический случай, случай болезни 42-летнего человека. Болезнь не очень легко протекающая. Больше 17 дней пациент болел. Часть болезни с выраженной гипертермией, с выраженным интоксикационным синдромом. Пришлось подключать гормональную терапию к лечению. И, естественно, на фоне вот такой терапии, на фоне такого яркого, тяжеловатого течения ковидного синдрома, ковидной болезни, естественно, появились жалобы, которые пациент нам и озвучил. Жалобы, связанные с утомляемостью, слабостью, астенизацией. Вот это наиболее частая жалоба, которая есть у наших пациентов. Что делать? Прежде всего нужно успокоиться. Это очень важно, чтобы пациент понимал, что на, простите, раз, два, три у нас эта ситуация не решится. Потому что это тяжелая, новая для нас, как для врачей, так и для вас, пациентов, новая болезнь. Ковидная новая инфекция. Организм пациента реагирует бурно, ярко. Да, он вырабатывает какой-то свой ресурс, и поэтому возникает вот это переутомление, эта астенизация. Мы будем с этим бороться. Как с этим бороться? Пациент должен понимать, что, конечно, теперь он должен жить немножко внутренне для себя, как в санатории. То есть он должен, безусловно, ограничить ту физическую нагрузку, которая была у него до болезни. Мы стараемся много и спокойно гулять. Это обязательно, потому что во время простой прогулки нормализуются очень многие физиологические процессы, вызывает внутренний покой. Это тоже очень важно, потому что состояние внутреннего покоя для пациента, перенесшего ковид, это очень важно. На этом фоне все остальные процессы пойдут значительно лучше и быстрее. Безусловно, комплекс витаминотерапии. Достаточная доза препарата D, которую должен определить ваш лечащий доктор. Обязательно хочу сказать о том, чтобы вы старались больше спать. Сон, безусловно, это одна из частей жизни, которая тоже в данной ситуации для ковидного пациента это благо. Вот четко должны это понимать. То есть размеренный ритм жизни, прогулки, достаточное питание
содержащая и витамины, и минералы, и растительную пищу, и фрукты. Это витамины дополнительно, которые мы рекомендуем пациентам. Это витамины D. Это препараты, которые обладают, ну, скажем так, метаболическим эффектом. Я люблю добавлять пациентам эти препараты, потому что пациенты быстрее выходят из этой ситуации. Поэтому, вот с моей точки зрения, вот в совокупности всего вот этого, наверное, мы получим результат немножко быстрее, чем если пациент будет ничего не делать. В частности, я люблю милдронат. Как когда-то давно мы его назначали кардиологическим больным всегда, так и хорошо он работает сейчас. Почему? Потому что это метаболический препарат с кардиопротективным действием. Он стабилизирует миокард, он стабилизирует сердечную мышцу. Сердечная мышца приняла большую нагрузку после перенесенной инфекции. Мы всегда боимся после любой инфекции осложнений со стороны сердца, миокардита или каких-то других заболеваний сердечных. Поэтому милдронат как метаболический препарат в данной ситуации абсолютно уместен. Дозу препарата, безусловно, определит ваш доктор, потому что это рассчитывается из сложности вашего случая, из вашего состояния, жалоб, самочувствия и так далее. Конечно, он рано или поздно пройдет. Этот постковидный синдром, это затяжная ситуация. Но она пройдет с большими потерями. Вот и все. В данной ситуации мы должны помочь самому себе. И это, безусловно, получится. Вопрос врачу. Зачем сейчас рекомендуют прививаться тем, кто переболел через 3-8 месяцев? Что делать с повышенной утомляемостью? Это очень важный вопрос. Это очень важный вопрос, и моя точка зрения однозначно и как доктора, и как человека, живущего вот в этом социуме, что прививаться мы должны. Мы должны обязательно прервать эту патологическую цепочку. Поэтому прививаться обязательно, вакцинация должна быть. Единственное, что я могу вот немножко оговориться, что пациенты, которые тяжело или средне тяжело перенесли ковид, все-таки, с моей точки зрения, должны контролировать уровень антител. Потому что высокий уровень антител, понимаете, у нас слишком мало клинической базы, доказательной базы. И мы живем и пытаемся найти выход в этой ситуации фактически вот в полутьме в какой-то, на ощупь. Этим занимается весь мир. Все крупные компании, все крупные корпорации, институты медицинские, клиники. Мы все находимся, в общем-то, в одной связке, мы все пытаемся выйти из этой ситуации и понять, как быстрее и лучше ее решить. В данном конкретном случае, который мы недавно с вами обсудили, вот с молодым человеком 42 лет, ему рекомендован контроль, потому что заболевание протекало нелегко. Было стационарное лечение, лечение было достаточно серьезное с применением гормональной терапии, поэтому вот ему бы я рекомендовала контроль за антителами. Ему надо выйти сначала из того состояния, в которое он попал, пережил, и он должен почувствовать себя таким же, как до заболевания, проконтролировать уровень антител и, безусловно, все равно понимать, что он должен быть вакцинирован, чтобы не заболеть еще раз так тяжело. Рассмотрим следующий случай. Ксения, 35 лет. Заболела в начале июня, сразу поднялась высокая температура до 38,5. До этого не было каких-либо других симптомов. Тест показал положительный результат на второй день болезни. В течение 10-11 дней держалась температура в среднем 38,5, иногда выше. При высокой температуре принимала ибупрофен, так как парацетамол особо не сбивал. В первые дни очень сильно болела спина и голова, было невозможно спать и тело в общем болело. На 4-й день пропало обоняние и вкус, и появился будто отек в носу. Также во время болезни были проблемы с ЖКТ. На 5-й день анализ крови показал вирусную инфекцию. На 9-10 день появился небольшой кашель и желание отхаркивать. Врачом было прописано ингаляция несколько дней. Кашель прошел через 4 дня. На 11-й день температура спала, несколько дней к вечеру поднималась до 37 максимум. Далее, в течение недели была очень сильная слабость и головная боль по вечерам, но без температуры, и постоянное ощущение заложенности, будто в скафандре. Даже уши были заложены. Были дни с тревожными состояниями. Тест на 14-й день показал отрицательный результат. После 3 недель с начала болезни с каждым днем становилось легче общее состояние. Движения стали быстрее, усталость меньше, и заложенность также стала пропадать поэтапно.
На 4-й неделе практически вернулось нормальное состояние. Обоняние вернулось частично, присутствует ощущение небольшого отека в носу. Сейчас принимается комплекс витаминов с повышенным содержанием группы В и С, также витамин D отдельно. Говоря об этом случае с Ксенией, случай тоже не легкого течения заболевания, потому что достаточно длительный процесс, в течение почти 4 недель человек болел. Нелегко, потому что были эпизоды с высокой гипертермией, с высоким повышением температуры, который в конечном итоге привел и к кашлю, что тоже очень характерен для ковида. Хорошо, что доктор назначил вот ту терапию, которую я считаю тоже правильной. Обязательно в случаях с кашлем нужно обязательно назначать пациентам противокашлевые муколитические препараты, то есть препараты, которые способствуют муколитическому эффекту, способствуют отхаркиванию. На этом фоне, конечно, процесс всегда идет быстрее. Поэтому эта ситуация понятна. Теперь по поводу заложенности носа, заложенности ушей, вот ощущение, как будто человек находится в скафандре, это тоже понятно, потому что вот эти вирусные составляющие привели к отеку слизистой носоглотки. Это привело к ощущению, что человек плохо слышит. Это тоже частый такой вот симптом и частая жалоба у пациентов с ковидной инфекцией. Противоотечной терапии как таковой не назначается, потому что, да, она правильно делала, она промывала там, можно там какими-то морской солью, аквамарисом, какими-то промывать, чтобы немножечко снимать вот этот отек. Правильно она стала принимать витамины, и группу В, и витамины С, и витамины D. Собственно говоря, они входят, все эти витамины, в обязательный алгоритм лечения ковида. Это официальная уже информация, к которой мы все придерживаемся. Вопрос врачу. Нужно ли добавлять какие-то витамины для укрепления нервной системы сейчас? Через какое время восстановится обоняние и как можно помочь себе в этом процессе? Нужно ли добавлять что-то дополнительно в этой ситуации? Понимаете, сказать немножко для меня сложно, потому что я не знаю, какую дозу пациент принимает. Единственное, что я могу сказать, если пациент чувствует такую тревогу какую-то, у него нарушается немножко такое психологическое восприятие окружающего мира, нарушается сон, это частая очень причина, то тогда, конечно, группа В обязательно в сочетании группа В, допустим, с препаратами магния. Это идеальное сочетание. И пациенты обычно отмечают через какое-то время положительную динамику. То есть в этом случае я могу сказать, что, в принципе, терапия более-менее адекватные, просто добавить что-то для того, чтобы человек чувствовал себя более комфортно, спокойно, у него не было тревоги, был хороший спокойный сон, и она быстрее выйдет из той ситуации, в которую она попала. По поводу обоняния, это вопрос вот такой вот, я бы сказала, в какой-то степени, к сожалению, риторический. Потому что больных пациентов, которые вот за весь прошедший период сталкивания вот с этой болезнью, были в сложных условиях борьбы за свою, что называется, жизнь, процент пациентов, у которых потеряно обоняние, очень большой. Это очень частая жалоба, очень частая жалоба. И вы знаете, эта жалоба, к сожалению, вот я могу сказать, она очень индивидуальна. У меня есть пациенты, которые попали совсем в первую волну. Вы знаете, они перенесли ковид достаточно в легкой форме еще в августе прошлого года, 2020 года. И вы знаете, спустя больше чем 6 месяцев обоняние полностью не восстановилось. И молодые стали болеть тяжелее, чем в первую волну, но тоже с потерей обоняния. У молодых процесс идет немножко легче. У остальных восстановление обоняния происходит исключительно по-разному. Что нужно делать? Это тоже частый вопрос от пациентов. Что я могу сделать в этой ситуации? Нам нужно все равно работать над этим. Нам нужно вернуться к любимым запахам. Нам нужно употреблять в пищу продукты, которые пахнут. Пахнут хорошо, и тот запах, который вам приятен, чтобы мозг, грубо говоря, вспомнил эти запахи. И тогда потихонечку, постепенно все будет восстанавливаться. Кофе, лимоны. Это, кстати, те продукты, на которых, собственно говоря, пациенты и начинают говорить: вы знаете, я не чувствую запах кофе, я не чувствую запах лимона. Давайте пить чай с лимоном, давайте употреблять лимоны. Кроме пользы ничего не будет. И кофе, безусловно, никто не отменял кофе. Хороший кофе никто не отменял. Поэтому пьем кофе.
Пьем витамины, все витамины, которые возможно, которые доктор посчитает нужным вам назначить. Их у нас достаточно в арсенале, можно любые назначать витамины. То есть мы вспоминаем то, как мы жили до того случая, как мы заболели. Лена, 45 лет. После перенесенного ковида с пневмонией в декабре, спустя 2-3 месяца, то есть уже в феврале, стали выпадать волосы и появилось ощущение инородных тел в горле. Что-то мешает. Обратилась к лору, ничего не обнаружили, только искривление перегородки и хронический танзелит, который был и раньше, но ощущения инородного тела в горле не было. Выписали Назанекс и Смегенко, повышающий иммунитет. Проверила щитовидную железу, все в норме. Сделали ФГДС желудка. Предполагали заброс желчи в желудок. Не подтвердилось. После курса лечения улучшений нет. В июне обратилась к лору, уже к другому. Сказали сухость капать в персиковое масло, увлажнение, лифрин. Все выполняю, улучшений нет, все проверила, а дискомфорт беспокоит. До ковида этого не было. Вопрос врачу. Почему выпадают волосы, что с этим делать? С чем связано ощущение инородного тела в горле, как лечить? Когда пройдет сухость в носу? Вот выпадение волос, возможно, эта ситуация связана с васкулитом. Есть такая теория, что это вот такое влияние васкулита, сложного такого системного заболевания, из-за которого выпадают волосы. Главное пациентку все равно успокоить. Это пройдет, эта ситуация пройдет. А волосы, ну, понимаете, есть несколько таких вот вариантов, когда мы тоже можем помочь в этой ситуации. Допустим, у нас в аптеках, в аптечной сети есть биологические добавки. У них есть комплекс, такой интересный комплекс, он называется для кожи, для ногтей и для волос. И вот его тоже можно использовать в этой ситуации, потому что мы пытаемся нащупать что-то для того, чтобы у человека минимизировалась жалоба с выпадением волос, потому что женщины всегда очень обращают на это внимание, относятся к этому всегда очень серьезно. С точки зрения врачей мы считаем, что она все-таки преходящая, просто организму надо помочь выйти вот из этой ситуации с витаминотерапией. И все равно не забывать, что вот все выходы из сложных ситуаций, связанных с ковидной инфекцией, мы должны понимать, что это и социальный аспект, и аспект нашей гигиены. Вот это обязательно. Тут два аспекта очень серьезных, на которые пациентка пожаловалась. Это выпадение волос и ощущение вот этого дискомфорта, даже такого сложного дискомфорта в горле. Можно было бы, в принципе, определить его, как Антон Павлович Чехов еще определял это как глобус невротикус, но в чистом виде сказать, что это глобус невротикус, тоже нельзя, потому что у нее это ощущение какой-то вот неоднородности, вот дискомфорта вот этого. Но в принципе похоже, потому что, скорее всего, вероятно, все-таки связано с нарушением центральной нервной системы. Значит, наша задача заключается опять-таки в общеукрепляющей терапии. Это совершенно однозначно. Пациентка должна принимать витамины группы В обязательно. Цинк, препараты цинка, цинкит. Препараты D обязательно, совершенно обязательно, потому что все это будет направлено на стабилизацию состояния центральной нервной системы. И потихонечку вот эта ситуация с дискомфортом в горле, она будет уходить. Вы должны спокойно спать, вы должны много гулять, вы должны пытаться переключать свои интересы на что-то более для вас, может быть, важное, слушать музыку, ходить, смотреть в ботанический сад, выставки цветов. Вы должны переключать свой мозг, чтобы он ни в коем случае не фиксировал постоянное ощущение вот этого дискомфорта в горле. Вот этого не нужно делать. Нужно искать любые выходы из этого положения. Они не обязательно должны быть медикаментозные. Сухость слизистых связана опять-таки с поражением слизистой из-за вот этого вируса нашего SARS-CoV-2. Тут надо... Персиковое масло я люблю всегда. Я люблю всегда персиковое масло в носовые ходы по целой пипетке на ночь до 2, 3, 4 недель, пока мы тихонечко не восстановим вот эту слизистую, чтобы она стала достаточно влажной и человек не испытывал дискомфорта. Но сказать, что это сухость, понимаете, лор-врач ведь обследовал пациента, и он как бы не нашел какого-то, допустим, субатрофического состояния слизистой. Возможно, это где-то выше, то есть на уровне нашего сознания. Мы должны это принять, сделать для себя какие-то установки внутри, что мы должны
Мы переболели, спасибо, мы живы, мы можем ходить, мы можем видеть все, у нас все в порядке. Все остальное потихонечку мы наладим, если мы примем эту ситуацию и будем относиться к ней немножечко со стороны и помогать себе всем, чем мы можем помогать. Данной пациентке, в принципе, я бы рекомендовала консультацию психотерапевта. Вы знаете, вот много пациентов после ковида, которых приходится показывать и консультироваться у психотерапевта, потому что действительно есть, скорее всего, какая-то тропность к нервной системе у данного вируса, и у пациентов жалобы со стороны эмоционального состояния, они стали более эмоционально лобильны, они более сложны в поведенческом отношении. И я всегда в таких случаях рекомендую консультацию психотерапевта. Ну, со своей стороны, я желаю вам здоровья. Как любой доктор, я хочу, чтобы все были здоровы.